Я потом соперники скажу, что они странно слышат. <говорит> ну что, в этой команде я сказал много заслуженных мастеров спорта, заслуженных мастеров спорта и Советского Союза. А тогда выиграть чемпионат ССК было посложнее, чем сейчас выиграть чемпионат Англии или Испании, потому что этот чемпионат состоял из команд многих школ. У Грузинов своя школа была, у, у Елена, у Айнан своя футбольная школа, Ленинградская футбольная школа, Московская была, Белорусская, в вот общем-то, разные школы, играли прекрасные игроки, играли в сборной команды Советского Союза. И поэтому побеждать было тяжело, а я напомню, что Киевская Динамо а, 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 в этой команде и сейчас выступает Он не в, прошу, в том, что мы сейчас видим на поле игроки. Киевская Динамо 13 раз становилась чемпионом Советского Союза, 13 раз обладателем Кубка Советского Союза становилась Киевская Динамо. И столько же раз Киевская Динамо выигрывала Чемпионат Украины и Кубок Украины Театр Киевской Динамо выиграло. Супер Кубок Украины Я напомню, что вот 17 числа, 17 октября Киевская Динамо Киевская Динамо юбилей Юбилей всего украинского футбола Дело в том, что 17 октября Ровно 50 лет тому назад Киевская Динамо сыграл на стадионе, когда он назывался одним Хрущева, сейчас Олимпийский. Киевская Динамо сыграла в ничью с авангардом Хайковским. Хотя нужна была победа, сыграли и потом после окончания матча выяснилось, что торпедовцы в Москву играли с Пастакором. Выигрывая они в Ташкент, и они становятся чемпионами, и они серебряными призерами. Вот заканчивается этот матч, я был на этом матче. Иди торштурну с этим милым женским голосом объявляет. Матч в Ташкенте закончился. Торпеда Пахтакор 1-0. Уныние на стадионе и диктор прожается говорит, вы знаете, Пахтакор, Торпеда 1-0. И стало ясно, что Киевская Динамо впервые в своей биографии. стала чемпионом Советского Союза. Тогда была 12, первая победа, потом еще 12, но так первая, как первая любовь, никогда не забывается. Так что у Киевского Динамо 17 числа юбилей. Давайте я вам сейчас расскажу, сразу состав назову, кто вам приехал. Номер первый Валерий Сорокин его представлял. Номер 10 заслуженный мастер спорта Вадим Евтушенко. Номер 9 заслуженный мастер спорта, обладатель золотой пуцы Олег Саленко. Номер 9, я его сейчас не вижу, Саленко, наверное, это тайное оружие, он выйдет, выйдет, наверное, на замену. Номер 11, мастер спорта международного класса Виталий Косовский. Семикратный чемпион Украины. Номер пять. Заслуженный мастер спорта Юрий Дмитрулин. Он девять раз выигрывал в предыдущем чемпионата Украины. Номер четыре. Мастер спорта Юрий Мороз. Призер чемпионата ВССР. Заслуженный тренер Украины. Номер 14, мастер спорта международного класса, один из самых юных участников сегодняшнего матча, Саша Радченко. Он с 76 -го года рождения, двукратный чемпион Украины, играл за сборную команду нашей страны, играл прекрасно в защитных порядках и «Динамо», играл в Днепре. Номер 15, вот этот мертвый, вот он сейчас еще, обратите внимание, Владимир Розинский. Родился в 1955, все вот мают, чем чемпион СССР, Гудаки, Пук, СССР, выступал на сборную команду СССР. Заслуженный тренер Украины, он тренирует стратегическую сборную нашей страны, которая дважды выиграла Всемирную Олимпиаду и в Таиланде, и в Сербии. Но в этом году не повезло. В Китае наши ребята выступили не так, как хотелось. со звездами Киевского динамо разных поколений, заслуженного мастера спорта Владимир Трошкина я уже представлял, капитана Киевского динамо. Ну, да! еще одна мега-звезда сегодняшней встречи. Заслуженный мастер спорта, еще один, который приехал к вам на гостиную в Киевскую землю. Это Алексей Михаличенко, олимпийский чемпион, многократный чемпион Союза. Он будет вот он под восьмым номером стремится в атаку. Пятчевый он открыл счет в матче и сегодня хотел бы отличиться здесь на поле Игротинского стадиона. Но многие болельщики помнят великолепный гол, который забил Алексей ровно год назад почти с центра. Поле долго аплодировали этому удару. Он трехкратный чемпион СССР, обзаписывал лучший футболист. СССР 88 -го года, олимпийский чемпион. И на всякий случай у вас играет сегодня чемпион Италии, Советского Союза, идеократный чемпион Шотландии. Это все о нем, о Алексее Михайличенко. Ну, Но номер 20, Сергей Бажинар, чемпион. Украины в Латвии, Кубка, чемпион мира среди юношей, человек-гол, это Виктор Наставшевский, призел Первый СССР, чемпион Европы с молодежных команд. Когда он был молодой, красивый, сейчас он еще пока Чемпион мира среди ветеранов, двукратный чемпион Олимпийских игр. Вот а он выйдет на поле. Запомнит, он будет играть по 19-7 номерам, и обязательно захочет испортить настроение игрокам вашей команды. Кто еще? Он не выходит на поле, он приехал с нами вместе у него. Вот пока нет возможности выйти на поле заслуженный мастер спорта, четырехкратный чемпион Советского Союза, двукратный платил кубка, обладатель а кубка кубка, суперкубка, надежнейший защитник, надежнейший защитник, главный призер Олимпийских Монреалев, Сыграл за сборную Советского Союза. Ваши аплодисменты. Он на поле сегодня не выйдет. Но он тут вместе с нами. Виктор Матвиенко. Ну, привез нашу команду. В сегодня главный тренер здесь вендельных котельников. Ну, самый опытным в нашей команде. Призер первенства СССР, заслуженный тренер и заслуженный работник культуры. И главный менеджер Виктор Герезмол. В прошлом тоже хороший футболист. Вот я уже назвал всю команду. И сейчас будет песня «Динамо, динамо, ага». Это своеобразный гимн, гимн Собинова, пройдет Анатолий Матвиенко. Маэстро можно чуть-чуть громче. Я пока шабалчу. «Динамо, он как будто раскален до да красна И стерпение чаша И спито до дна Но взорвутся трибуны И выйдите вы Гладиаторы поля Герои волны И начнется великая драма огней. А никогда не расскажешь Кто будет сильней Не соврёт наполнений <связать> ну вот, друзья, мы с них сыграем в вот этом Динамо. У вас сегодня на ваших глазах звездная Динамо. Самый звездный состав Киевского Динамо, который куда-то выезжал. Здесь из особенных мастеров входят все эти книги рекордов Гиннесса. Легендарный Дремит Буряк, легендарный Трошкин, известнейший Савенко. Ну а теперь я вам скажу, кто же сегодня вот арбитры этого матча. На них тоже большая нагрузка ляжет. Играть со звездами, судить звезды очень сложно. Итак, арбитр поля, хорошо вам знакомый. Игорь Хоменко, один из лучших арбитров областной федерации. Ваш лучший арбитр ему помогает. Сева Лабзинько и Пономаренко Валентин. Вот она, Тройка все которые сегодня обслуживают этот матч. И я думаю, что это самые справедливые арбитры, арбитры, которые могут быть в Украине. И сегодня все будет хорошо. Хотя у каждого у главного арбитра, как мне сказали, в кармане 5 красных карточек, карточек две желтые и одна зеленая. Но пока карман он за своими карточками не лез. У него на руках секундомер, который ему недавно подарил, как мне сказали, по секрету Луиджи Калина, куратор студенческого корпуса, там, что нашего орбита, подарок от самого итальянца Калина. На табло нашего стадиона пока счет 0-0. Вы поддерживаете свою команду. Еще раз спасибо футбольному Богу практически прекратился и нам легче наблюдать за этой игрой, и нам легче играть. Вот только что в вот атаку уходит Митурин, Леонид Буряк. Михаличенко ждет мяча, вот он его находит, сейчас он И как получил свои годы, дает Буряку. Вот сейчас кто-то делал все за но отлично играет ребята в форме, ребята, звезды ягодина, звезды местного развива, ребята, которые тоже полетали на сегодняшний день, не играли на стадионах Парижа, Испания, Испания. Франции, но они тоже поиграли, они любят футболы сегодня. Спасибо им, что они все собрались, и вот сейчас хотят выступать э, Звездам киевского Динамо. Я разговаривал с арбитром. Вроде регламент матча такой, что если будет ничья, хотя киевские динамовцы и Хлопаровские всегда учили играть на победу, если будет ничья, тогда будет серия после матча в финале. Но я думаю, для этого не дойдет, что-то должен сегодня победить. Еще раз вам огромное спасибо за то, что пришли и ехали из Киева, и чуть не плакать не хотелось. Такой ливень был, Ирина Денисович говорил, что мы приедем, не мой родной город, и родной город нас встретит без дождя. Но вот как бы слова его дошли до Бога, вот дождь прекратился. Прекрасный подарок получили мальчишки, девчонки и девочка. Прекрасный подарок получил стадион, зарубежную суперсилку и прекрасный подарок получаете вы Самохин, Самохин. Ну по секрету, неделю назад я получил травму. Вчера играл в матче, посвященный столетию киевского футбола на стадионе Баника. Говорят, играл на уколах, как говорится, на одной ноге. Но вчера он пропустил три мяча, но за Динамо выиграли. У своего соперника сегодня Самохин пока еще не пропустил ни одного мяча. Но я уже много говорил о Динамо, сейчас о ваших футболистах. Возможно, немножко о фамилия. фамилиях. Дочь испортил протокол, завел его, но я постараюсь всех назвать, хотя вы их прекрасно знаете. Вот. И начну я поздравление в адрес. Сегодня в Минике играет под 15.